Друзья, приветствую на канале. Сегодня готовлю очень вкусный безглютеновый торт на кокосовой муке Вирджиния. А все особенности рецепта смотрите в рекомендациях. В яйца всыпаю сахар, вместо сахара можете добавить подсластитель и соль. Вымешиваю на высоких оборотах миксера до получения пышной яичной смеси, чтобы сахар полностью растворился в яйцах. Добавляю сметану, всю кокосовую муку и разрыхлитель. Недолго перемешиваю миксером. В форме выпекания с предварительно выстеленной пекарской бумагой выкладываю все кокосовое тесто. Осторожно распределяю кокосовое тесто по всей площади формы. Форму с тестом убираю в заранее разогретую до 160 градусов духовку на 30 минут. Готовность выпечки проверяйте деревянной шпажкой. Для приготовления крема в творог добавляю сгущенное молоко. Пробиваю блендером до получения однородной творожно-сгущенной смеси. В сливочное масло добавляю сахарную пудру, вымешиваю все миксером. Невмешанные остатки снимаю со стен чаши силиконовой лопаткой. Перемешиваю миксером. Сливочное масло максимально взбил до бела. Во взбитое сливочное масло добавляю всю творожную основу. Добавляю ванильный экстракт. И недолго перемешиваю миксером. Невмешанные остатки снимаю со стен чаши силиконовой лопаткой. Окончательно перемешиваю миксером. Готовый творожно-сливочный крем убираю в холодильник. Для молочной пропитки сгущенное молоко добавляю кипяток и перемешиваю. Убираю молочную пропитку в холодильник. Выпеченный бисквит доставляю на решетке до полного остывания, а затем убираю в холодильник для охлаждения. Охлажденный кокосовый бисквит разрезаю на два бисквиты коржа. Немного крема наношу на поверхность для сборки торта, для устойчивости. Укладываю первый кокосовый корж пористой стороной вверх. Пропитываю корж молочным сиропом. Половину крема выкладываю на корж. Осторожно распределяю крем по всей площади выпечки. Я распределяю палеткой, вы можете распределить удобным ножом. Сверху выкладываю второй корж, прикладываю доску, немного прижимаю, чтобы выровнять торт. Пропитываю молочным сиропом. Основную часть крема выкладываю поверх торта и немного крема оставляю для декора. Осторожно распределяю крем по всему торту. Сначала сверху, а затем, подводя к краям, выравниваю боковину торта. Добавляю сироп из-под вишневого варенья. Вы можете добавить любой сироп красный из-под любого варенья, который вам нравится. Перемешиваю, чтобы крем окрасился в розовый цвет. Заправляю крем в кондитерский мешок. Обсыпаю торт мелкой кокосовой стружкой. У меня кокосовая стружка экстра помола. Если у вас нет кокосовой стружки, вы можете обойтись без нее. Убираю торт в холодильник для напитывания и стабилизации минимум на 5 часов. Безглютеновый торт Вирджиния получился очень вкусный. Кокосовые коржи, творожно-сливочный крем. Отличное сочетание в этом десерте. Все, кто не употребляет глютен и глютеносодержащие продукты, отличный выбор к чаю.
Обязательно приготовьте, уверен, вам торт понравится. Друзья, спасибо, что смотрите мой канал, ставите лайки, пишите комментарии, делитесь моими рецептами в своих социальных сетях и увидимся в следующем видео.